Всем привет! YouTube канал Пользы.нет. Это уже третий смартфон в линейке от Redmi. Новинка, которую мы идем с вами тайпить, потому что это Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Выживет или нет? Вопрос. Так, ну что, вряд ли вы будете так делать. И так делать, разумеется, не стоит. Но при необходимости, если у вас вдруг смартфон упадет там, в чашку с водой или еще что-то, что нужно делать правильно? Протереть тряпкой, вытянуть салазки и закинуть его в рис. Хотя, опять же, идеальный вариант — это сходить куда-нибудь в сервис-центр, чтобы все это дело вам просушили в ванночке. Но в целом, видите, снимает. Еще две модели осталось. Это у меня уже третья от Redmi. Четвертую я купил и пятую ищу. Redmi Note 14 Pro 4G. Мне еще не отправили. Постараюсь приобрести. Расскажу вам, этот умрет или нет, расскажу в ролике. И это верх совершенства линейки, хотя вопросов у меня к нему миллиард. Всем привет! Вы на канале Пользы.нет, и здесь только подробные обзоры с целью сэкономить вам средства. И уже из 4 смартфонов Redmi, которые я купил, а всего их 5 новинок, пятая еще у меня не дошла, фактически пообозревал уже 2. Это уже третий Redmi Note 14 Pro Plus. Для чего он вам нужен и стоит ли на него обратить внимание, вы узнаете в ролике, но его суперсила относительно всей этой великолепной Redmi линейки, то, что здесь Snapdragon. Но он у нас не особо мощный, об этом вы тоже узнаете, к сожалению, для себя и меня в ролике. Он может снимать в 4К 30 FPS, он может пережить утопление, я его уже топил, но все тесты были, разумеется, до утопления, потому что я допускаю, что смарт может утонуть, как всякие ZTE, Samsung у меня тонули. Но те, кто смотрит канал, те в курсе. Что здесь? У нас полуводопад экран, 120 Гц, разумеется, быстрая зарядка, разумеется, инфракрасный порт, разумеется, две сферические симки, плюс есть eSIM, 1080p 60 FPS на фронталку, на основу 4К 30 FPS и 200-мегапиксельный модуль, но у нас есть бесполезная макро, и выпилили относительно китайской версии телевик, и уменьшили относительно китайской версии, которую обозревал, батарею. Чтобы ему было максимально обидно, вот Poco X7, я с ним буду сравнивать по видеосъемке. Poco X7 стоит, напоминаю, на Алишке сейчас 21 тысячу рублей, можете в ТГ скидок посмотреть. Это дело 29 тысяч рублей, плюс еще, разумеется, налог. 15% свыше 200 евро, то есть плюс-минус 1200. То есть, проще говоря, тридцатник против двадцатника. Округляем. Не в лучшую для Redmi сторону. Смотрим. Распаковка. Я приобрел лимитированную расцветку. Поставляется она в отлично оформленной упаковке в форме шкатулки. Хорошо смотрится сочетание красного и черного цвета. Упаковка презентабельная до момента вскрытия остальных коробок, так как в комплекте мы имеем Bluetooth наушники Redmi Buds 6 Pro в стандартной коробке, обыкновенную коробку со смартфоном, наклеенную защитную пленку, силиконовый чехол, краткое руководство, блок питания на 120 Вт, кабель для зарядки с USB-A на USB-C и ключ для извлечения слота под 2 сим-карты, плюс еще 2 карточки для фанатов. Напоминаю, что китайская версия была с зарядным устройством до 90 Вт, а здесь у нас 120. Вес смартфона составляет 203 грамма, габариты 163 на 74 на 12,6 мм и 9 мм без блока камер. 7 обзоров в неделю выгружаю и ежемесячно разыгрываю по одному смартфону Poco X6 Pro. Когда они у меня кончатся, буду разыгрывать Poco X7 Pro. Для участия в розыгрыше необходимо подписаться на этот YouTube-канал с колоколом, оставить любой осмысленный комментарий больше 5 слов, и либо в комментарии, либо в описании своего канала указать свое имя в телеге. И вы автоматически в розыгрыше. И знайте, если вы этот ролик видите не на YouTube, значит его спиратели. Кому-то делаете монетизацию, но не мне. Начнем. В продаже есть черная и зеленая расцветка данной модели, а вместо белой предоставили фиолетовую. Как, к слову, и в других моделях 14 линейки. Внешне смартфон не отличается от своей китайской версии, но вот по железу и функционалу отличия есть, и о них я расскажу по ходу обзора. Собрана модель неплохо, тыльная часть фиолетовой расцветки выполнена из искусственной кожи, а рамка пластиковая, за что минус. Но хорошо, что есть защита по стандарту IP68. В черной и зеленой расцветке тыльная часть выполнена из стекла Corning Gorilla Glass 7i. Грани закругленные и экран водопад, что лично для меня не особо удобно, так как прямые грани и прямой экран для меня более предпочтителен. Разъем USB
USB Type-C версии 2.0. На корпусе расположена кнопка питания и качели регулировки громкости, притом на стандартной высоте, не как OnePlus и 13 линейки сделали. И это удобно. ИК-порт, микрофоны и стереодинамики с поддержкой Dolby Atmos. Динамики в меру громкие, хотя мне громкости не хватает, и персонализировать звук возможность есть. Качество звука не супер топ, но неплохое. Bluetooth кодеков достаточно, к слову, установлен Bluetooth чип версии 5.4 и линейный вибромотор по оси X тактильно настраиваемый, но далеко не лучший. Можно сказать, что он дотягивает до среднего уровня, но видел я и получше за эти деньги. Летим дальше. Смартфон оснащен AMOLED-дисплеем на 6,67 дюйма с разрешением 2712 на 1220 пикселей и защитой Corning Gorilla Glass Victus 2 версии. Экран, как я уже сказал, изогнутый, рамки небольшие, как и подбородок, плотность пикселей субфлагманской 446 ppi, цветовой охват 100% DCI-P3, есть поддержка Dolby Vision, HDR10+, по моим замерам пиковая яркость здесь 1700 люксов. На 100% яркости плюс-минус 800 люксов, но все в принципе видите все измерения на экране. Автоматическая регулировка яркости работает, как и везде сейчас, корректно. Частота обновления экрана максимум 120 Гц, а в настройках есть динамические режимы, окно с настройкой частоты отдельно для каждого приложения. Но опять же, не все приложения можно на него повесить, и опять же, процессор все равно эти 120 Гц почти нигде в более-менее серьезных вещах не вывозит. Частота дискретизации касания до 480 Гц, а мгновенная частота дискретизации касания 2560 Гц. К слову, тач в играх не залипал, хотя смартфон грелся и сбрасывал яркость до 360 люксов в каком-то там PUBG стейте. Пока оптимизация ни о чем. Полноценный Always On дисплей, разумеется, отсутствует, только 10-секундный, как всегда. Регулировка шим 1920 Гц, показатели шима в целом 10-15% на яркости, которую вы в основном будете использовать, до 10%, притом всеми приборами. Далее, разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного под экран, функция распознавания лиц и стандартными способами. Завести можно 5 раз один и тот же отпечаток пальца, распознавание лиц срабатывает хорошо, и биометрические данные можно завести до 2 лиц. Летим дальше. Процессор здесь Qualcomm Snapdragon 7S Gen 3 с техпроцессором 4 нанометра и 8 ядрами. Максимальная частота 2,5 ГГц. Графический процессор Adreno 810, оперативная память LPDDR4X на 8 и 12 ГБ. Внутренняя память UFS 2.2 на 256 ГБ и 512 ГБ. В китайской версии была конфигурация с лучшим типом ОЗУ и ПЗУ, и большим аккумулятором, и еще и телевиком, и в глобале я такой конфигурации, разумеется, не встречал, и вы тоже не встретите. Операционная система HyperOS на базе Android. Имеется поддержка Wi-Fi 6E версии, eSIM, 5G сетей и ниже. Датчик приближения работает максимально отвратно, он здесь виртуальный. Притом, самое интересное, в этой линейке мы тестировали Redmi Note 14 5G, у которого тоже виртуальный датчик, и он работал волшебно. Опять же, может быть, допилят с прошивками, или вы будете калибровать, но на данный момент это печаль. NFC-модуль, разумеется, в наличии. GPS данной модели однодиапазонный, и это прям ни в какие ворота не лезет, потому что за такую стоимость должен быть 100% двухдиапазонный GPS. Но не в моей версии, может быть, у кого-то какая-то другая глобалка. Глобалки, кстати, тоже бывают разные для разных рынков. Тест в городских условиях показывает точность до 3 метров. В принципе, работает неплохо, но хотелось бы лучше. Емкость аккумулятора не 6200 мАч, как в китайской версии, а 5110 мАч. Это я вам просто напоминаю, что они сделали, потому что на 14 Pro Plus у меня уже был обзор на канале 3 месяца назад, китайский, и он был лучше. В PC-марке устройство выдало очень даже приличное. 7 часов 57 минут, хотя хотелось бы часов 9 как минимум, и 13 тысяч баллов. Заряжается от 0 до сотки от родного адаптера питания на 120 Вт, в среднем 46 минут. Беспроводной зарядки, как и беспроводной реверсивной зарядки, смартфон не поддерживает. За час просмотра видео на YouTube на максимальной яркости у меня уходит в среднем 5% заряда, иногда 4%. В играх за час в среднем уходит 21% заряда, но это не объективно по поводу игр, потому что он просто сбрасывает яркость. То есть 360 люксов в PUBG State через 20 минут мне мало какие смартфоны показывали. Разумеется, FPS он не держал. Разумеется, в Genshin Impact, когда мы играли, то же самое. FPS он не держал, ему было тяжело. Но на минимальной графике кое-как поиграете. То есть это не игровой смартфон. Смотрим на Poco X6 Pro, улыбаемся и машем. Перейдем к тестам. В тротлинг-тесте, что смартфон выдает, вы видите на экране. Кратко, максимальное количество гипсов 367, в среднем 356 и минимум 333 гипса на 100 потоках при 60 минутах, что говорит о том, что это прям безумно слабый, стабильный процессор. Ну вы поняли. Сколько выбивает в Geekbench, 3D-марке и всем остальном вы видите на экране. Это не особо актуально. Повторяюсь, устойчивость здесь и будет при любом раскладе нормальная, так как здесь у нас всего 729 тысяч баллов в Antutu. А в Storage-тесте какого-то лешего вообще 41 тысяча. Но то, что я вижу, это прям совсем плохо. Стресс-тест прошел
не лучшим образом, но и не худшим. Переходим к камерам. Основной сенсор на 200 мегапикселей, как любят маркетологи, большие цифры, да? Апертура 1.65, оптостабом и разрешением для видеосъемки максимальным, барабанная дробь 4К 30 FPS, когда его прямой конкурент от тех же Xiaomi Poco X7 Pro показывает 4К 60 FPS. Сверхширик на 8 мегапикселей с апертурой 2.2, плюс есть макросенсор на 2 мегапикселя с апертурой 2.4. Фронталка на 20 мегапикселей с апертурой 2.2, максимальное разрешение для съемки видео на фронталке 1080p 60 FPS. К слову, Poco X7 Pro только 1080p 30 FPS. Что странно, потому что в Poco X7 1080p 60 FPS. В китайской версии вместо затычки в виде макросенсора был телевик на 50 мегапикселей, но мы про него забываем, потому что это глобальная версия. При этом там не было основного сенсора на 200 мегапикселей. В любом случае, короткие примеры и сравнения вы сейчас увидите. Ну что, 4К 30 FPS, и мне непривычно, конечно, не с Realme сравнивать Xiaomi, а фактически я Xiaomi с Xiaomi сейчас сравниваю. Но у меня есть оправдание, это Poco X6, и он на пятерку дешевле, даже больше, чем на пятерку, на десятку, чем Redmi Note 14 Pro Plus. И вопрос дня, если я снимаю в 4К 30 FPS и там, мне даже больше картинка на Poco нравится. Redmi, у вас все в порядке? Что там у них с концерном? Как может быть разница такая огромная? Хотя фактически вот эта вся линейка Redmi-ков, либо они решили Redmi закрыть и оставить Poco. В общем, ждем ценники адекватные. И 1080p 60 FPS фронталка, у Redmi вообще какой-то мракобесие. У Poco еще более-менее. Опять же, мне так кажется. Может быть, я не прав, можете меня поправить. И да, наверное, это даже с одной стороны вроде Xiaomi, но с другой стороны показывает какая-то дичь. То есть, если я буду сравнивать, допустим, линейку Realme и Narza, которую я тоже не особо жалую, там хотя бы будет разница космоса. Я, получается, сравниваю два девайса с больше, чем 30% разницы в стоимости, 50% даже. И ощущение, как будто кто-то кого-то хочет очень сильно наегорить, и у него это дело получается, кстати. Может, да? Ну что, вот они, 4К, 30 FPS. Притом почему-то у Redmi они еще и подтормаживают как-то. Опять же, сейчас посмотрим. Как быстро я определил, что автовыбор частоты кадров стоит. В общем, автовыбор отключил. Я говорю, а сразу видно, когда ты начинаешь сравнение, как мне пишут, у тебя включен автовыбор. Нет, я только начинаю снимать, и сразу видно, если есть автовыбор, то я его отрубаю. Вот сейчас супер медленно. Можете посмотреть, как все это дело может снимать. Притом такое ощущение теперь, что на Poco автовыбор включен, а он отключен тоже. Так, ну и два ультраширика. Ну, чем-то даже Redmi лучше чуть-чуть, хотя и шумов много. Ну, ультраширики оба такие, что хочется их выбросить. Так, ради интереса с ультраширика зумируем. Максимум X2. Да. Да, и ультраширики были 1080p 30 FPS, а сейчас 4К 30 FPS. 2X6. Вот так. เซนเบียร์ฮะประเทศเซนเบียร์เซนเบียร์ И две фронталки. Вот такие вот динамический диапазон у нас такой. Ну, плюс-минус те же тапки Redmi, как под копирку. И 4К 30 FPS, два основных модуля. Наши любимые лошадки. Потому что их много. Кони. 3 коня. Много всяких штук. Выпивка. И вот так вы сможете снимать, что лучше со светом справляется. По мне паритет. На 99% паритет. Во всяком случае, я вижу паритет. Вы можете видеть что-то другое. Но вот здесь может быть чем-то лучше Redmi. Чуть-чуть. Здесь, наверное, не знаю кто.
Redmi, наверное, тоже чуть-чуть. Опять же, надо будет смотреть на большом экране, где говорят, ты записывай, а потом комментируй. А звук вы когда так, микрофоны как оцените? Сейчас Redmi ушатывает, конечно, Poco по полной. Вот так. И то же самое на ультраширик. Здесь работа со светом у обоих просто трэш. У Redmi супер трэш, потому что ну вот эти вот блямбы еще ладно на Poco. Но вот то, что делает Redmi с светом на ультраширик, это дичь. Хотя Poco тоже не молодец. И 1080p 60 fps, те же условия, фронталки. Мороженки. Как говорится, все умножаем на 3. Опять мужская косметика. Заметьте, как много мужской косметики и как много не мужской, да? А подождите, это вся, по-моему, женская вообще. Это женская. Потом пойдет вот здесь вот мужская. Да. Все, что мужская. Одна линия. Это гарнир. Ну ладно. Пасты зубные. Вот так вы сможете всякую лабутень снимать, если супер медленно, вот допустим. Вы прям заряжены делать красивый ролик. Не получится в 4К. Ну и по просьбам многих, в чем разница между 1080p 60 fps, вот она, 1080p 60 fps. И, разумеется, в этом разрешении с этим FPS отрабатывает все намного приятнее. В разы, скажем прямо. 4К 30 fps, конечно, поприятнее в плане, может быть, детализации, но плавность картинки очень сильно решает в видео. Очень. Опа. Око. Так, 1080p 60 fps, ночная еда наше все, и я хочу отметить, что булка правильный цветом на Redmi, не на Poco. Вот так. Ну что, это 1080p 60 fps ночью, и снимать в ночи данную картинку бесполезно. Вот поэтому надо выставлять 4К 30 fps, который вы сейчас видите. Он не намного лучше, но лучше, притом, прямо скажем, значительно. И чтобы вы понимали, освещения-то хватает, просто оно не на тех объектах, которые мы с вами снимаем. И вот, кстати, ради интереса, 2 по X6. Здесь лучше у нас, разумеется, Redmi. И 2 бесполезных ультраширика, насколько они вам нужны, если они вообще нужны вам. Так, ну что, 4К 30 fps, и вот так, видите, работа со светом. Это закат, Poco X7 против Redmi Note 14 Pro плюс 5G, и вот так они могут соперничать. Люто Redmi выкручивает контраст, но опять же это его дело и ваше отношение. Кому-то больше будет нравиться вот такая картина, как у Redmi. По стабу сейчас будете оценивать, но я, мягко скажем, не радуюсь от этого. Кстати, напишите, кто реально не знает, что Poco это то же самое, что Xiaomi, так же как Redmi то же самое, что Xiaomi, это один концерн. Потому что, я повторяюсь, я в сдеке, без разницы где, давайте, не в сдеке, отправлял посылки, и парнишка, ну, довольно молодой, там, года 24 ему, он не знал, что Poco это суббренд Xiaomi. Прикиньте. То есть вот такая матрица, магия в том, что у тебя люди молодые, которые не помнят все эти бренды, не знают, что там в BBK 5 брендов входило. Huawei это то же самое, что Honor. У них там даже гендиректора мешаются просто. Из одного в другое ходят. Потому что одна и та же контора. Там и... Ох, как же выкручивает. Жутко Redmi. Но с другой стороны, истина где-то вот сейчас посерединке. То есть сказать, что Poco идеально снимает, нет. Давайте вот 1080p 30 fps посмотрели сейчас. Это чтобы ощутить всю глубину глубин, это вот 1080p 60 fps. То есть до какой степени будет разница при плавности 60 fps. Видите? Может, вы и не видите, но если еще раз отмотаете там, где было 30 fps, сейчас хотя двигаю быстрее камерой, ну,
небо и земля. Просто небо и земля. Как хорошо, что сейчас отлив, и мне не надо прыгать вот по этим камням. Да? Единственное, сейчас смог. То есть тут леса везде горят, и поэтому супер ярко. Не супер ярко. Но, опять же, два смартфона рядом. Плюс-минус одинаковые. Не плюс-минус, а одинаковые условия. И вот так вы сможете снимать в данных условиях обстановки. Насколько эффектно и эффективно решать вам. Понятно, что вы смартфон не как камеру покупаете, но как камера 50% с вас сдирают. Там процессор половину и камера с маркетингом камеры и настройкой половину. Хотя их по большому счету один раз алгоритмы прописали работы. И только дописывать под ПО, калибровать под новое. То есть разработки-то как таковых, это во флагманах ты платишь за новые технологии. Здесь-то все довольно скромно. Ну и две фронталки, улучшения отключены, 1080p 60 fps. И это очень приятно, потому что если бы я сравнивал с Poco X7 Pro, с одной стороны я бы мог снимать там в 4К 60 fps на основной модуль, а вот на фронталке там только 1080p 30 fps. И было бы нечестно. Тут получается вообще по возможностям камер плюс-минус, во всяком случае, именно в разрешении FPS одинаково. Понятно, что цветопередача разная, количество мегапикселей, размер сенсоров, но в целом все норм, как говорится. Ну и 4К 30 FPS, абсолютно штатная у нас по катушке, съемка с одной руки, главное никуда не впаяться, чтобы вы могли оценить, как можно снимать потихонечку при съезде. Опять же, плюс-минус все одинаково снимают, но вы можете посмотреть практически на всех смартфонах, которые дороже $200. Я делаю этот тест, и очень многие спрашивают, а как если снимать, если ехать в автобусе, допустим, или ехать на мотоцикле, или ехать вообще хоть где-то на трамвае, как он будет снимать. Вот так примерно и будет снимать этот смартфон при недостаточном освещении. Вряд ли в движении вы что-то сможете отдельно освещать. Вот этот вот противный теплый свет, и вот так примерно будет отрабатывать его стабилизация. Это, конечно, лютейшая дичь, потому что по всем законам логики, учитывая стоимость данного смарта, я должен сравнивать его с Poco X7 Pro, у которого есть 4К 60 FPS на секундочку. Здесь их нет. Завезут ли? Мне кажется, нет, это дичь. И вопрос к телевику, которого здесь я почему-то не вижу, еще много ко всему. Получается, они вроде бы линейку чем-то и прокачали, но опять же, смотря на то, что они выгрузили в смартфонах Poco, возникает серьезный вопрос. Я еще раз его повторю, какого лешего? То есть как они это будут продавать? Ну да, они там дроповый ценник на каспе 36 тысяч они хотели, там плюс налог, таможню, там, в магазинах будет по 40, потом 33, сейчас вроде 31, может на момент издания ролика будет вообще 28-27, но 27 с копейками стоит Poco X7 Pro сейчас на распродажу. Вот в чем прикол. 4К 30 FPS, еды мало не бывает в видео. Ну что он делает? Он чуть-чуть добавляет яркости, то есть это абсолютно бледное. Ну вот час он близок, но все равно вот это все намного более бледное, чем он показывает. И даже перец. То есть в целом неплохо. По поводу там структуры, не знаю, палочек даже. Фокусировать, если... А, вот сейчас я не вручную фокусирует, он сфокусировался на палочке. В целом снимать можно, но нужно четко понимать, что в 30 FPS это будет плавность вот такая, как сейчас. Если же вы будете в 1080p 60 FPS снимать, вот такая будет плавность и намного лучше фокусировка. И единственное, цвета все равно перекручены. Но, опять же, это так жестко. Redmi Note 14 Pro Plus не может снимать 4К 60 FPS. Вот что это за дичь? 1080p 60 FPS, короче, отомстила мне карма. И в итоге я потерял зеркальце со штатива. Где это сделал, я не знаю. Вот сейчас буду искать. Но смысл в том, что я его потерял. Пока рассуждал по поводу прелести Poco относительно Redmi. Так что сейчас, если кто-то увидит, напишите.
Если я увижу, я тоже напишу, но я уже прошелся и не нашел. Как бы ни печально это ни звучало. Как говорится, соляви. Все бывает, так сказать. Потому что мимо я могу не пролетать. Печаль. Но вот так. Ха-ха-ха, я все-таки нашел. Такая вот приблуда, чтобы обзор одним кадром снимать. И вот так вы сможете снимать. А вот там спортзал. Молельня. 1080p 60 fps, как говорили когда-то у супербольших блогеров, приготовьтесь поесть перед обзором, точнее во время обзора. Вот я советую вам перед моими обзорами обязательно есть. Это вот так вы сможете снимать еду. Притом в 4К 30 fps, как вы видите, идет просто пропадание кадров лютейшее. И по цветам, вот сейчас он, кстати, по цветам практически угадывает, почти. Единственное, вот это все намного сочнее выглядит, чем на самом деле. Так, ну и минимальное сравнение фотографий, потому что один и тот же концерн, те же тапки только в профиль, но фронталка, как вы видите, у 14 Pro Plus местами по динамическому диапазону и чуть-чуть лучше. Хотя, опять же, смотря как смотреть. Цвет рубашки лучше на Poco, да, по лицу деталей меньше. Да плюс-минус одинаково. Если говорить про основные модули, вот смотрите, 26 мм и, соответственно, 23 мм. По цвету здесь ближе у нас на Poco, но эта картинка приятней. Пусть он контраст врубил по поводу облаков, но все равно картинка, как любят говорить маркетологи, он, конечно, рисует, но мне вот приятнее это. Из чего бы я выбрал? Я бы выбрал все равно 14 Pro Plus, который не X7 Pro. И фотография в лифте. Смотрим, что как отработало. Здесь яркий пример, как 14 Pro Plus берет и рисует непонятно что. Он не знал, где нарисовать, и нарисовал здесь. Это, конечно, жесть. Вот эта фотография вообще никуда. С этой фоткой вот все плохо. И это тоже чуть-чуть нарисовал, но не так жестко. Poco X7 здесь однозначно выиграл. А это основные модули. Redmi отрубай и, пожалуйста. Скачивайте исходники, делайте выводы. Но это не камерафоны, но постановочная фотка. Что там будет очень даже приличная. И по цветопередаче, и по деталям, и по всему остальному. Минусы. Старенький USB Type-C, слабый процессор, старая память, датчик приближения печальный. Нет телевика, у конкурентов он есть, у тех же Realme. Экран водопад для меня тоже минус. Цены можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Там будет много всего полезного. Кто хочет помочь каналу, есть еще закрытый ТГ-канал. Там за звездочки из телеги можете подписаться, увидеть бэкстейджи со всего, что делается. Ну и резюмировать я бы хотел долго и мучительно. Если вам нужны прямые грани, то это Poco X7 Pro, который стоит дешевле. Если вам хочется не прямые грани, а водопады, то это Poco X7, либо Redmi Note 14 Pro Plus. И вопрос, что вам нужно от смартфона. Да, большинство будет брать, разумеется, что-то от Poco в сети, но вот эти смартфоны будут преимущественно находиться у нас на прилавках в рознице. Насколько он упадет, ну я вангую 25 тысяч рублей, 26 уже можно будет бежать покупать. Сейчас это 29. Что для этого надо? Ничего. Нужно просто подождать, потому что с этими спеками они унизили сами себя. Я не говорю о прошлых моделях, я не говорю о том, что в долларовом эквиваленте, в принципе, посмотреть, если все равно техника становится дешевле, мы получаем больше технологий, качественнее материалы. И в принципе есть свои плюсы, там и eSIM здесь есть, и защита от влаги топовая, и быстрая зарядка, и все очень круто, но учитывая, как они выкидывают новинки на рынок, мы смотрим сразу и прикидываем, в этом свои плюсы, в этом свои. 4К 30 FPS, ну ладно, дайте телевик, телевика нет. Хорошо, супер батарея, где она? Минус 1000 мАч относительно китайской версии. Да вы ошалели. Проблема производителей в том, что они уже забыли, что все развивается, не только их маркетинг, но и мыслительные процессы покупателей. То, что они выгрузили сейчас, разумеется, хороший продукт. Я могу его хейчить, могу рассказывать про то, как он сбросил яркость в PUBG New State и не держал FPS, но это вообще не игровой смартфон. Могу радоваться от того, что это Snapdragon, но однодиапазонный GPS, серьезно. В тотале, что нас интересует? Ценник. Так вот, покупатель сравнивает, разумеется, товары по спекам, по характеристикам. Если вы даете ему необходимые характеристики за минимальную цену, покупатель рад и покупает это устройство. Если вы это не делаете, то покупатель не рад и это устройство он не покупает. Я, как человек, который практически все покупает, от Redmi, Xiaomi, Realme и всех остальных обозревает, могу сказать, что
Девайс хороший. Можно сравнивать со старыми линейками, можно сравнивать с топами за свои деньги, со всякими там аксонами, либо, как я делаю, там с Poco, который мало будет в магазинах. Мы помним, что не только интернет существует, не только интернет-торговля. Вот это вот дело, наверное, будут продавать по 40 в магазинах, если курс также останется 100 рублей за доллар. Кстати, не 100, а там 107, 105, недавно был 112. Если не останется, если он чуть-чуть скинется, то за 25 вот отлично, хорошее устройство, которым комфортно пользоваться, не игровое, сделать несколько классных фотографий можно, снять какое-то видео можно, звезд с неба не хватает. Эпичный фейл, да, вам нужен телевик, вы смотрите на Realme 14 Pro Plus, который тоже также стоит уже адекватных денег относительно, потому что у него есть телевик. И когда я с пеной у рта всегда доказываю, Realme ошалели с ценами, а сейчас их никто не покупает, Redmi выпустили какое-то позорище, потому что нет телевика относительно Realme. Ну, они же все-таки конкурируют как-то. И я теперь говорю, а Realme за эти же деньги лучше будет. Даже не держа его в руках. Да, я его купил, я его пообозреваю. Может, у меня кирпич-то от утопления, которое обычно делаю. Может, он еще будет хуже в играх. Но это тоже не игровое устройство. И там есть телевик, а здесь его нет. Так что все танцует от цены. Девайсу от меня да. Если выбираете что-то подобное, обязательно посмотрите обзор на Poco X7. Он плюс-минус те же тапки, только в профиль. Если вам нравится это устройство, могу его рекомендовать. Хороший смартфон с бешеным количеством конкурентов. Подписывайтесь на канал с колоколом, пишите, нравится ли вам мой подход. Напоминаю, что на него есть прожарка. Это канал Польза стрима. Потом будет обзор одним кадром, канал Польза лайв, где я буду снимать на основной модуль, и вы примерно сможете прикинуть, насколько он хорош. Недавно, кстати, на Poco X7 делал такое. И думал, он будет плох, а он хорош. Этот обзор, надеюсь, вам каким-то образом зашел. Пишите, да, обозревать ли Redmi. Остался Redmi Note 4G и Redmi Note 14 Pro 4G. Мини-бонус на Redmi Note 14 Pro Plus 5G в студийных условиях. Вот смотрите, сейчас света на меня нет. Вот сейчас свет на меня. И вот так примерно снимает Sony FX3. В начале и в конце вы это видели. Какие еще огромные минусы Redmi? Ну, это то, что у него нет направленного микрофона. Хотелось бы хоть что-то интересное такое. HyperOS было первой версии. Это прям ужасно, потому что Poco X7 Pro был 15-й Android и HyperOS второй версии. То есть это плюс одно обновление у этих красавцев. А стоят они, еще раз повторяюсь, дешевле. Так что мораль всей этой истории с этим смартфоном: без телевика, вместо телевика у нас макро, напоминаю, без новой прошивки, с виртуальным датчиком приближения, без возможности, окей, хотя бы там карту памяти бы сделали, чтобы можно было запихать, не прямые грани, довольно медленный процессор, непонятно супер медленная память, то есть она у меня в Antutu показывала все меньше и меньше, и суперсила у него будет в том, что он красивый, это не сарказм, его в руках, когда люди держат, такие, вау, прикольно. Его будут продавать в ритейле, я думаю, это дело будет более чем эффективно. Люди, которые будут выбирать его в ритейле, будут видеть его по 40 тысяч там. На Али где-нибудь он будет по 25. Они будут думать, вау, мы выиграли в лотерею еще и на Snapdragon, и будут его брать. Но это не игровое решение, на него можно неплохо фотографировать. Но снимать видео, я бы подумал, 30 тысяч раз, хотя опять же вот так на штативе можно и поснимать. Пишите, оставлять ли такие бонусы, это единственное в линейке, по-моему, смарт, в котором я так вот что-то записал в итоге. Для общего понимания, что максимум можно выжать из смартфона, вы сейчас видите по съемке. Девайсу, повторяюсь, да, за $230-250, лучше 230.